Приветствую, уважаемые натуралисты! С вами канал ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. Подписывайтесь и ставьте лайки. Они помогают узнать о мире животных большему количеству людей. Где живут рептилоидные динозавры? В Африке, скажете вы. Да, там живет один из самых грозных хищников черного континента – нильский крокодил. Но он не самый большой. Есть еще гребнистый крокодил, он же морской. Ролики про этих динозавров есть на канале в плейлисте «Хищники». Но наш сегодняшний гость выбрал себе для прописки Индию. Встречайте болотного крокодила, он же магер или магер, пресмыкающийся из семейства настоящих крокодилов, обитающие на территории Индостана и прилегающих стран, таких как Пакистан. Кстати, в Пакистане магер – это целая национальная рептилия. Также болотный крокодил – один из 3 обитающих в Индии крокодилов, наряду с гавиалом и гребнистым крокодилом. Ближайший современный родственник болотного крокодила – сиамский крокодил. Вместе с гребнистым они образуют обособленную азиатскую кладу. Болотный крокодил безупречно адаптируется к различной среде, но чаще всего он селится в неглубоких пресных водоемах типа прудов, растительных каналов со стоячей или слабо текущей водой. Отсюда и название. У болотного крокодила грубая голова без гребней или выростов чешуйчатых костей, тяжелые и широкие челюсти, длина которых превышает ширину у основания в 2,5 раза. Магер по меркам современных крокодилов имеет средние размеры. Как и у всех крокодилов, самцы болотных крокодилов превосходят по размерам самок. Самки обычно достигают длины от 2 до 2,5 метров, а самцы от 3 до 3,5. Масса самцов колеблется от 100 до 200 килограммов, а самок всего от 40 до 60. Крупнейший известный представитель этого вида происходит из Шри-Ланки, и был он 5 метров 63 сантиметра в длину и весил около тонны. Крокодилье меню весьма разнообразно белковой пищей. Детеныши питаются главным образом беспозвоночными. Взрослые крокодилы поедают рыб, больших змей, например, тигровых питонов, черепах, варанов, птиц и млекопитающих, включая домашних животных, например, грызунов, обезьян, собак, коз, пятнистых оленей и выдр. Болотные крокодилы исторически воспринимаются людьми как вредители, претендующие на промысловую рыбу. Однако это не так. Будучи высшими хищниками, магеры играют важную роль в контроле численности нижестоящих речных хищников, таких как хищные рыбы, рыбоядные птицы и выдры, которые поедают значительно большее количество ценной рыбы. Кроме того, крокодилы поедают мертвых животных, таким образом являясь санитарами водоемов. Крупные особи могут охотиться на крупных копытных, включая индийских зомбаров, кабанов, буйволов и даже гауров. Обычно болотный крокодил подстерегает копытных на водопое. Хватая добычу, он утягивает ее в воду, где топит или раздирает на куски при помощи так называемого смертельного вращения. Как и другие крокодилы, он часто может прятать убитую жертву про запас, хотя иногда спрятанную жертву могут найти или съесть другие хищники, такие как полосатые вараны и иногда даже тигры. Кстати, болотные крокодилы довольно социальные животные и терпят друг друга во время купания, охоты и кормежки. Ночью иногда охотятся на суше, подстерегая жертву у лесных троп. Во время ночных охот они часто находят и отбирают добычу у других хищников, например, леопардов. Было зарегистрировано, как болотные крокодилы ловили
ловили птиц при помощи приманки. Это один из первых случаев наблюдения за тем, как нептичьи рептилии используют инструменты. Удерживая палки и ветки на своей морде, он приманивает птиц, ищущих материала для гнезд. И это очень успешная тактика, особенно в весенний период. Взрослые болотные крокодилы находятся на вершине пищевой цепи и обычно не подвергаются нападениям со стороны других хищников. Лишь гребнистые крокодилы, будучи более крупным и агрессивным хищником, доминируют и препятствуют их расселению в прибрежных зонах. В некоторых частях ареала для небольших болотных крокодилов немалую угрозу могут представлять бенгальские тигры, ищущие альтернативные источники для добычи. Зафиксирован случай, когда самец болотного крокодила длиной примерно в 3,5 метра был атакован и убит тигрицей в 13-часовой борьбе, а причиной нападения тигрицы был вовсе не голод, а оборона тигрят. Да, любая мать страшна в гневе. Сам же болотный крокодил представляет серьезную угрозу для менее крупного, но более распространенного, чем тигр, котика, леопарда. В желудках болотных крокодилов наравне с останками типичной для крокодилов добычи часто находили останки леопардов. Кстати, ролики про индийских леопардов есть в плейлисте «Кошки». Нередки случаи нападения магеров и на людишек. Из всех видов крокодилов болотные крокодилы занимают 3-е место по количеству нападений на человека. Болотный крокодил агрессивен и обладает достаточно большими размерами, чтобы угрожать сапиенсу, но в целом этот вид не такой опасный, как более распространенные нильские и особенно гребнистые крокодилы. Начинают хотеть любви болотные крокодилы при длине примерно 2 метра 60 сантиметров. Да, половозрелость крокодилов измеряется не временем жизни, а их длиной. Тот случай, когда размер имеет значение. Размножение происходит в зимние месяцы. Самки откладывают яйца в гнездах, вырытых в песке. Яиц обычно 25-30. Крокодилята вылупляются через 55-75 дней. Температура во время инкубации – это определяющий фактор пола у детенышей у всех крокодилов. Если температура 32,5 градуса, вылупляются только самцы. Чем дальше от этой отметки, тем больше самок. Если температура 28-31 градусов, вылупляются только самки. В большинстве районов обитания численность популяции болотных крокодилов сокращается из-за разрушения среды обитания в связи с деятельностью людишек. Приближаясь к критическому уровню, ситуация усугубляется демографической проблемой в данном регионе. Общая численность болотных крокодилов в природе оценивается всего в 6 тысяч особей. А как вы считаете, крокодилы это умные животные? Пишите в комментах. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии о том, какого бы животного вы хотели бы увидеть в следующем видео и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает развитию нашего небольшого сообщества. Подписывайтесь на наши паблики по ссылкам в описании к видео. Там много интересного. С вами был канал о животных ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. До скорых встреч!